Солнце — это одна звезда. Вы больше меня понимаете в науке. Вы мне скажите лучше. Возьмите планету Земля и поместите внутрь Солнца. Вы сможете поместить 1,3 миллиона планет Земля в Солнце. 1,3 миллиона планет Земля в Солнце. Аллаху Акбар. Аллах самый великий. Солнце — это одна звезда. Всего одна звезда. А есть еще множество звезд, которые в миллионы раз больше, чем Солнце. Вам нужно... Вы мне скажите. Нужны миллионы и миллионы звезд, чтобы создать одну галактику. И скажите мне, что там миллиарды и миллиарды галактик. А теперь позвольте мне сказать, что бы вы ни увидели над собой, там, в небе, когда поднимаете свою голову и смотрите вверх, что бы вы ни увидели, какое бы несчетное количество галактик вы там не увидели, позвольте сказать мне, все это находится в пределах первого небесного уровня. Все это в пределах первого неба. А Аллах — создатель 7 небес. 7 небес. И расстояние между первым небом и вторым — 5 сотен лет. То есть расстояние, которое можно преодолеть за 500 лет. А на какой скорости? Только Аллах знает. Только Аллах знает, и это займет 500 лет, чтобы добраться от первого до второго небесного уровня. И 500 лет от второго до третьего. С третьего до четвертого. С четвертого до пятого. С пятого до шестого. И с шестого до седьмого. И каждый раз это будет занимать 500 лет. А после 7 небес... Все вы читали аят Аль-Курси. Все вы знаете аят Аль-Курси. После всего этого идет Курси Аллаха, трон Аллаха Субхану Тааля. Знаете, эти 7 небес, о которых мы только что говорили, в сравнении с троном Аллаха, их все равно, что не существует. Настолько они незначительны. Пророк, алейхиссаляту вассалям, дал нам пример в хадисе. Дал нам визуальный пример для понимания относительно 7 небес в сравнении с троном Аллаха. Возьмите кольцо с вашего пальца. Снимите это кольцо и поместите его, например, в пустыне Сахара, самой большой пустыне на планете. Так вот, это кольцо, которое мы сняли с пальца и бросили в пустыню Сахара, представьте себе это кольцо в сравнении с пустыней Сахара. Ничто. Ничто. 7 небес — это и есть кольцо. А трон Аллаха — это пустыня Сахара. После трона Аллаха идет Аль-Арш. Престол Аллаха, Субхану Тааля. И вновь посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, дал нам пояснение, чтобы мы могли понять. Возьмите это же кольцо и поместите его в пустыню. В этот раз кольцо — это Аль-Курси, трон. Тогда Аль-Арш — это пустыня. Что же тогда Курси в сравнении с Аршем Аллаха? Ничто. Есть ангелы, которые несут Арш Аллаха, их головы на 7 небе, а их стопы на самом нижнем уровне земли. Друзья мои, а затем Господь Аль-Арша и Аль-Курси. Он за пределами. Каков размер Аллаха? Кто есть Аллах? Что есть Аллах? Величие Аллаха за пределами понимания моего ничтожного сознания. И это тот, с кем люди припираются.